Вітаємо вас на каналі майбутнє. Раді представити вам нашого нового експерта, найкращого астролога України та світу Влада Роса. Добрий день, дорогі друзі. Всі дякую вашим услугам. Надійте, під описанням цього відео, де ви можете узнати свою судьбу. І всі ви повинні розуміти, що Рос не предказує судьбу, у вас Рот, Влад Рос її формує. Усі контакти та сайт Влада Роса ви знайдете в описі під відео. А сьогодні у нас 0, -9 -0 -9 -2025, тобто три дев'ятки, що означають такі дати для України. нужно можна сверять это со зв'язками з точки зріння нумерології та више іманація, значить точка. Высоты духа, полета, мысли, да, потому что девятка это всегда Нептун, это заключительная цифра. А если еще у вас еще и год девятки, например, у меня год девятки, да, то есть, то вообще, это говорит о том, что может быть и выход на новый уровень, особенно то, что касается духовности, религиозности. И знаете, когда есть девятки нужно, конечно же, ходить и в церковь воплощать свои идеи, мысли, да, то есть очень хорошо а, креститься, да, то есть очень хорошо а, делать какие-то духовные соединения, я не знаю, там браки в том числе, да, то есть вот такая вот ситуация. Ну и, конечно же, <coughs> тут еще и, конечно, визуализация. С девятками связан не пол, и вы можете визуализировать свое будущее, его менять каким-то образом преобразовывать пророческие вич, вичи сны могут в эту дату сниться, которые в конечном итоге будут сбываться. И, конечно же, что-то вы, можете визуализировать, а если вы такой конкретный четкий знак зодиака, как дело, или близнецы, вы можете еще это потом написать на бумаге, да, четко, да, ваш план на ближайшее время, на ближайшие полгода, на ближайшего, значит, лунного и солнечного затмения, поскольку еще 9 сентября вот прям четко вписывается в ауру лунного полного затмения, которое мы могли наблюдать, значит, 7 числа. Поэтому, дорогие друзья, это, да, действительно очень такая мощная, сильная дата, когда врата Бога, космоса для нас всех открывается, и на нас исходит откровение небесное, откровение Господа Бога, Откровение будущего, да, и действительно вы можете его формировать. Ну и самое главное, Нептун еще связан, в лучшем случае, с алкоголизмом, наркотой там и так далее. Это лучший день для того, чтобы бросить навсегда курить, пить и колоться. Чья загроза обстрелу у уцей день? А, ну, самый опасный период у меня, кстати, сбылся на моем канале, Можете переходить на мой канал Влатрос, есть такой, и подписываться на него. Там уже 150 тысяч подписчиков, полторы серебряные кнопки. Я говорю, что будет самый опасный момент момент затмения. 7 максимум восьмое число, да, то есть 6, 7, 8, плюс-минус один день. Девятое тоже как бы опасно, но не так, как было до этого. Да. Следующая такая критическая точка у нас все-таки будет, наверное, опять же, наверное, на выходные. Опять это будет середина точка между затмениями и начнется с 13 числа. У нас, по-моему, 13 в этот, день, в этот раз будет, наверное, пятница. Нет, 12 пятница. Ну вот 12, -е, 13, -е, 14 числа, наверное, наиболее благоприятное для нашей страны. Сегодня более-менее такая убаюкающая атмосфера должна быть. Ну и планеты, значит, вот именно 9 сентября на небе не располагается слишком термоядерно, ужасно, как бы хотелось... Ну, например, Луна уходит от нее, планеты большого несчастья Сатурна, и она движется в неком таком спокойном движении, несмотря на то, что Марс делает аспект Херону, а это всегда двойственная вот такая вот ситуация. То есть, нет, я не вижу, что прям именно вот 9 числа будет такой мощный обстрел Украины, хотя некоторые области могут страдать, особенно Днепропетровская область может страдать, там Одесская. Но, опять же, не будет такой широкомасштабной атаки, которая была в ауре лунного затмения, где по нам полетело 800 дронов, что-то… Да, и впервые за всю историю был нанесен удар по зоне принятия решения по правительственному кварталу. Удар по кабинету министров Украины. Какими будут наследки? И что означает это еще большую эскалацию войны? Ну, Лили Путин поднимает ставки. В общем, теперь нам не зазорно бить прям по Кремлю. По, по Спасской башне вообще, да. Где-нибудь там ударить, там, где у них этот Дзержинский находится, там, по Ленину, по Мавзолею, да. Теперь мы имеем полное право делать, потому что их Искандер полетел а, прям по, по, кабинету министров. Слушайте, мы теперь можем делать все, что хочем с их, а, значит, Новая Горюва там у них есть, там, Валдай вообще, Поэтому я думаю, что в ближайшее время будут нанесены очень интересные удары. Ну, и самое главное, дорогие друзья, вот именно в сентябре будет «Паутина-2». Вот сейчас вы увидите нечто неожиданное, нечто впечатляющее. Малюк интересную комбинацию заведет так, что вы все изумитесь в ближайшее время. Я, я вам просто презентую вот ту ситуацию, в которой Москва будет просто в шоке в очередной раз от а, иррациональных рациональных возможностей наших в Российской Федерации, где мы можем уничтожать некоторые заводы. Например, Урал Вагон завод какой-нибудь, да, там. Или НПЗ Момский мы можем взорвать. А что будет твориться на Дальнем Востоке, вы сами себе можете даже не представлять. То есть те зоны, которые еще не были как-то нами задействованы, например аэродром Украинка на, самом Дальнем Востоке. Странное название, до сих пор у них там эти самолеты там хранятся, а по фактически наши. А вот могут быть уничтожены и в конечном итоге еще и они там. Поэтому в ближайшее время нам развязывают руки. После удара по значит, Кабмину мы теперь можем бить спокойно по Красной площади. Мы все будем с нетерпением ждать, чтобы горела Москва, не только Москва, но и вся Россия. Прекрасные слова их поэта Лермонтова. Москва сожженная пожаром француза Да, да. Это. Так, прекрасно. происходит затмение в градусе петуха вот произошло лунное затмение. Да, петух у нас символ Франции. И что мы смотрим вообще? отставку весь, відставку получается, правительство Франції і вже значит, Макрон собирает новое, нове правительство как як астрология. астрологія? Навіть символ петуха, який символ Франції, був затронут, і он повреждений. Останній обстріл був наймасовішим за цю війну. Чи будуть обстріли ще більше посилюватися? Чого очікувати найближчим часом? Ну, видите, война могла вообще закончиться уже в мае месяце, когда Сатурн... Я всегда говорю про Сатурн, это символ заморозки конфликта, а нулевой градус это заморозка всемирной войны. Да? Нулевой градус это всегда начало этого зодиакального знака, связанного с воинственностью, всегда мог означать это. Ну и мы помним, что в мае Зеленский был в Стамбуле, выходил под трус, он говорил, приезжай в Стамбул, там, и вроде бы все было на мази, там, чтобы там что-то подписать. Короче, не случилось. Второй раз Сатурн в нулевом градусе Овна, это как раз, когда дедлайн э, приложил Дональд Трамп, да, 50 дней, помню, да, там, к 3 сентября. Все думали, что за, за дату, но мы все понимаем, что это пел песня Шифутинского, наконец-то она проигралась. Вот мы перевернем листок календаря и вновь 3 сентября. Но опять ничего не случилось. Да? И третий раз, когда Сатурн будет переходить в знак... Овна в нулевой градус Овна, это когда мы можем завершать войну, это февраль 2026 года. В общем, есть такие три репер реперные точки. Но мы смотрим, что Дональд Трамп абсолютно патент, он не принимает никаких решений, он мог завершить эту войну еще в мае. Звезды ему давали большую возможность завершить нефтяным эмбарго войну в сентябре месяце. И звезды еще дают большую последнюю возможность Дональду Трампу остановить войну в феврале 2026 года, когда заканчивается на самом деле год змеи 2025, да? именно в феврале он заканчивается. Если Дональд Трамп не, не завершит войну до февраля 2026 года, то по всем а, значит, а, значит, периодам, в том числе и ведической астрологии, она может тогда завершиться только в 2029 году после ухода Дональда Трампа из политики. Потому что Дональд Трамп абсолютно такой мягкий, шелковый президент, абсолютно все на нем наплевать, все хотели иметь его, дорогие друзья, извините за, за мою бульгарность, да, за мой французский, иметь, значит, колено в локтевой позе, понимаете, в чем дело? И все поняли, что это полный идиот, с которым можно не считаться. Поэтому мы видим, что теперь Москва настроена на полную капитуляцию Украины, по-другому она не согласна. На перемирия. Ну и самое главное, что теперь они требуют, чтобы Дональд Трамп не поставлял никакого оружия в Украину. И даже вот эта этот, номенклатура, вот этот, э, которую сейчас поставляет Дональд Трамп и продает европейцам, она несравнима э, с другим э, э, значит, президентом, полным дегенератом Джо Байденом. Он тут хоть что-то присылал, а этот вообще ничего не хочет. Но самая большая уязвимость Украины – это не поставка а систем «Патриот» на эту зиму, а где нас полностью может выбить всю электроэнергию там и значит, враг противник. Но, слава богу, есть немцы, есть АСТ, и мы можем отбиваться хоть таким каким-то образом от этих, этих ужасающих ситуаций. Ну, вот видите, Дональд Трамп хочет, чтобы Украина проиграла в этой войне. Таким образом он может заключить биг-биг-биздел или биг-биг-блестящую сделку с Россией. И, конечно, осваивать Северный Ледовитый океан на Кольском полуострове. Значит, какие-то свои биг-даты открыть. И вообще, чтобы Россия была фарватерей Соединенных Штатов Америки. Что абсолютно неверно. Потому что Дональда Трампа уже появились отрубные пятна. На руках такие были, как у Елизаветы, когда она после того, как они появились у нее, да, она умерла через несколько буквально год или два. А поэтому все понимают, что с, с Дональдом Трампом можно не считаться, особенно после того, вот, после 3 сентября. А 3 сентября встретились Лили Путин, Си Цзиньпинь и Нарадра на Моди, это самые большие страны мира и самым большим количеством населения. Поэтому уже с Дональдом Трампом можно не считаться. И можно вообще о нем говорить, как о человеке не то, что 20 века, а 19 века, который вводит пошлины. Это все было в 19 веке. Старый, убогий, отстойный президент Дональд Трамп. Я думал, что Байден такой, ну, видите, у них более отстойный появился. Чи доживе Трамп до конца своего президентского термина? Ну, я а, и на моем канале уже всем объясняю, что самые плохие звезды либо убийства, либо самоубийство, либо при, ну, могут пристрелить. Кстати, мой прогноз по Дональду Трампу сбылся еще год назад, вот, когда в него стреляли, да, но ну, не год там, сколько там прошло. А, значит, я единственный астролог, который говорит, что на него будет совершено покушение, что его мог, могли бы убить. Вот, у нее, тем более, градус убийства, 30-й градус льва, асцендент, это главная точка гороскопа. Вот вы знаете свой основной знак зодиака, а вот не знаете, который восходил в момент рождения. Поэтому советую вам натальную карту заказать и узнать свое будущее в полной мере. Так вот, у Дональда Трампа самые плохие месяца – февраль-март месяц. И когда тут всякие тихо помешанные ведьмы начали говорить, что сейчас он умрет, там другие какие-то... Не верьте, дорогие друзья, звезды больше всего Чітко можуть програмірувати будущего у него Февраль, мар 2026 тисяч там шторгового там не піжити. Там ним щось дійсно действительно до случится. В описі під цим відео є офіційний сайт Влада Роса, де ви можете замовити собі натальну карту. Багато експертів бачать цей жовтень як дуже небезпечний період. Як бачите, ви цей місяць Так, це з'єднання Марса, чорної луни і Меркурія в Скорпіоні. Скорпіон – знак смерті. убийство да 20 числа октября там где солнце и луна соединяется у нас открывается новолуния а, значит и будет четкое соединение Марс и меркурия и черная луна черная луна дьявол это действительно всегда негатив какой-то это масштабные какие-то удары но как с одной стороны так и с другой стороны и может быть нанесен в москве такой ущерб, да, о которых москвичи, наконец-то, поймут, что они находятся в войне. И это не будет не, нечто непоправимое. Да. А если будет произведен какой-то какой, -то, какой -то тактический ядерный удар, то это 20 число октября. Ну, как бы есть октябрь такой опасный, но особенно 20 числа. А поэтому вот там что-то может действительно быть какая-то новая буча, да, дорогие друзья. Там может быть что-то жесткое такое, четкое. Ужасающее событие, которое может все-таки не завершить горячую стадию этой войны. Ужовт не загроза саме від вид ядерної ядерной Чи є есть загрози, наприклад, например, на ЗС или іншій атомные станции. Да-да, действительно сейчас запорожская ЗС, в том числе, значит, у нас под вопросом находится и Рубинская ЗС тоже будет особенно в двадцатых числах октября. Вот именно ровенская ЗС, что может действительно с ней произойти, там может быть действительно какие-то утечки. Враг может вообще истреблять всю нашу энергоструктуру усиленно именно в октябре, 20-х числах октября, да, вот самый опасный период. Особенно 23-е, 24 25 октября, вот там могут быть действительно нарушены, значит, наши атомные электростанции, да, и то есть враг будет стремиться нас заморозить им конкретно, да, прямо перед ноябрем, перед отоплительным от от сезоном. Если Россия накажете на это, будет велика количество жертв. Як на это ви́драгує світ та як це призведе до заморозки війни? Ну, а заморозка войны э, э, вот, прям сразу невозможно именно в октябре месяце, потому что э, она может немножко потом состояться уже где-то под Новый год. Вот. но эта трагедия может привести действительно к тому, что надо все это заканчивать, надо, э, чтобы это все сбереглось. Но ну, опять же, здесь еще может развиться неожиданная ситуация у нас с балтийскими странами. Гибридная война, провокация, и в октябре действительно на одну из балтийских стран может быть какой-то Сувалский коридор прорван или нападение. Поэтому Европа будет очень сильно и мощно реагировать. И там вплоть может уже дойти до ультиматума по поводу Москвы. Ну, мы понимаем, что сейчас у Москвы победили ястребы, они полностью переформатировать все по себя, поэтому они открыли сейчас, значит, этот, все хостинги закрыли, Макс открыли, и там уже собираются вводить уже все-таки в конечном итоге полную мобилизацию, но уже бесплатную, то есть будут привлекать мужчин, чтобы их бросать уже на фронты, там полное сумасбросство. Поэтому эпигоны всех вот военных действий у нас это октябрь месяц, особенно эти 20-е числа. И если будет какая-то война против Балтийских стран и Евросоюза, да, и либо она будет какая-то гибридная, ну, просто может, вот я вижу, что, скорее всего, могут быть просто блэкауты, отключения света, а, значит, какие-то самолеты с важными политиками могут падать. А вот сейчас в Фундерляйне это случилось, что она чуть не погибла, да, когда GPS ее отключили в ее самолете. А, ну, вот, вот такая вот гибридная война вот, против Европы может масштабироваться именно в октябре месяце. Не удивлюсь, если расисты войдут в какой-нибудь на вот, Всякое может быть. Туск заявил, что Россия и Беларусь тренируют напад на Польшу. Чи есть загроза для стран, что межуют с Беларусью? Ну, поляки уже не случайно говорят, что всех поляков надо из Беларуси отрядить на родину. Да? Потому что они, их разведка знает, что в ближайшее время может быть нападение с территории Беларуси на Сувалский коридор. Все прекрасно понимают. Но а, мы же понимаем, что в Москве не принимают какие-то стратегические решения. Там всегда тактические. Они вот думают, вот сейчас они там это самое, куда-нибудь войдут, посмотрят реакцию. Вот, вот, войдут они в Литву, там посмотрят реакцию литовцы, войдут немножко в Польшу. какая будет со стороны Польши реакция, да? А, то есть там никогда не принимаются окончательные решения, потому что там КГБисты засели во власти, и они вообще не стратегии, они всегда тактики, они всегда будут смотреть, как чего там, вот войдем в Нарву, какая будет реакция, войдем в Сувалский коридор, как прореагируют поляки, вот, поэтому, да, не случайно вот такая вот ситуация, ну, и слушайте, ну, все, все ясно, что расисты готовятся напасть на Евросоюз и показать, что он несостоятельный, ну, а потом обменять Сувалский коридор на капитуляцию Украины, в общем, вот такая вот ситуация, да, вы мы не будем входить в сувалский коридор, не будем завоевывать балтийские страны. Но вы перестаньте значит, покупать оружие из Соединенных Штатов Америки для Украины полностью. Переставьте, перестаньте поставлять значит, оружие в Украину. Вот такая может быть сделка. Да. И самое интересное, что нынешний Европейский Союз может на это согласиться, кроме единственного политика Мерца. Слава богу, хоть единственный нормальный человек с остальными яйцами из Европы, который назвал Убийцу, убийца убийца или, или, Путина убийца, он так и говорит, да, как Джо Байден в свое время. Но это, я думаю, нам поможет все-таки иметь поддержку и оружие, из, по крайней мере, из Германии уж точно. Поэтому а, Украина есть, Украина будет и Украина переможет. Чьи є загроза наступу на Киев со стороны Беларуси? Я вообще не вижу со стороны Беларуси хоть каких-то наметок. Тем более есть тайный пакт Молотова-Риббентропа, в кавычках, да, между Лукашенко и... А я знаю точно, что он существует и Владимиром Зеленским. Поэтому до сих пор а, значит, все НПЗ в Беларуси работают очень хорошо и состоят. Мы не уничтожили ни один НПЗ в Беларуси. Только по одной причине, что с их территории не будет нападения на нас. Веськове пишут, что наближается вырешальная битва за Донбасс. Какой будет ситуация на Донбассе в сыны? Ну, решающей она не может быть, потому что они ни в этом году, ни в следующем не дойдут ни до Краматорска, ни до Славянска. Мало того, мы сейчас их выбьем из-под Покровска и вновь все эти литивые месторождения заберем себе назад. Вот. Поэтому можно будет продавать все это дело Илона Маску да, уже в ближайшие годы, а у него все эти машины, они очень зависят от этих батарей. Можно будет все это дело продавать. Вот. Поэтому Покровск я вижу наоборот. Выгоним всех из Днепропетровской области. Даже где-то они пересекли там 1 или 2 километра этой области. Максимум 5. А вот. Но у вас сложная ситуация будет сейчас именно на Лимане. Вот там на Лимане нам нужно будет отбиваться на Купинском направлении. И главное сохранить этот город. Да. Жесткая ситуация сейчас. Лиман связан с декальными знаками Рыбы. А там Сатурн в оппозиции к Марсу. Вот поэтому нам нужно очень четко именно сражаться там. Ну, дай бог, чтобы корпус Белецкого все-таки выставил, хотя вот сейчас вот его продавливают прямо вот на этом направлении. Если что-то у нас уязвимо в ближайший месяц, то или полтора, да, то это Лиман. Максимум они могут взять в Харьковской области Лиман, да? это даже не Донецк. А в Донецкой области все хорошо, нет ни единого шанса до конца, или до конца даже следующего года взять у них славянск Краматурск, Це просто не теории, теорії, э, фантазии е, фантазії, мислі кремльовського руководства. Ні значит, ні п'яді, тем тим більше да, як вони хотят, та требуют через е, Дональда Трампа, щоб ми не здали Донецьку. Не буде чи можливі якісь реальні переговори до кінця цього року, чи буде якась конкретика, чи тільки пусті балачки? Ну и месяц назад, говорил, и два месяца назад встречи между Зеленским и Путиным, либо чувака, похожего на Путина, мы видим, как он меняется. То у него щеки есть, то у него спадывают щеки. Идут. С Лукашенко там, значит, на, на острове возле Санкт-Петербурга у него не было щек. Тут какой-то щекастый такой приехал на Аляску вообще. Причем длиной 180 сантиметров. Я сам удивился. Как... Но даже если ему сделали сапоги скороходы там, ну, с каблуком на 15 сантиметров, все равно он так не может высоко находиться. Да? То есть э -э Какой-то совсем другой приехал на встречу с Сизиньпинем. Вдруг он маленьким стал. Он более, может, настоящий какой-то двойник. Короче, вот эти все суррогаты вот, разные. Они куда-то ездят, встречаются. Но все боятся встретиться с Зеленским. Потому что Зеленский может разоблачить в любой момент Лили Путина, поставить его на место. Ну и самое главное, встреча с Зеленским – это капитуляция России, это проигрыш в этой войне Российской Федерации. Поэтому эта встреча не может быть от слова «совсем» и «никогда». Поэтому никогда Россия не пойдет значит, на встречу с Зеленским, потому что это будет означать, что встреча равного с равным. А ведь у нас великий царь, а тут какой-то всего лишь наш всего КВНщик, да, который там на фонок где-то играл, да, бегал там в трусах на концерте передо мной, я же великий Путин, да, мы там его заказывали концерт, он вообще никто, и звать его никак, вот, и я должен с ним встречаться, нет, этого будет, от слова никогда этого не будет, да. Поэтому встреча Зеленского и Путина, мой прогноз, не произойдет никогда. Лили Путина, ну, я на своем канале говорю, Лили Путин это тот чувак, который похож на Путина, но не является им. Я давно вижу, что это не тот человек, и особенно на Аляску не тот, да, и с Лукашенко не тот. Может быть очень похожий, который ездил в Китай, но опять же тут очень все большие и массовые вопросы. Да. Тем более так развязано настоящий Путин себя... не віл, не хіхикав, не улибався, не створив грімаси, ні корчив рожу. Вот, Коли ви, що чувак корчить рожу, вот настоящий Путін не внікає. Чи можлива зустріч Зеленського та Путіна за участі європейських або американських посередників? Це все, що може прозвіт після того, як Україна розбомбить Москву. Поки Москва не розбомблена, ніякої зустрічі не буде. Таурсы, вернее, сейчас их называют фламинго, но на самом деле это немецкие ракеты в степени, которые подделаны под, значит, под фламинго. Пока мы не разбомбим Москву, не нанесем какой-то ущерб Российской Федерации, они не захотят ни на какие, ни на какие переговоры. Понимаете, в чем дело? Пока мы не дошли до этой возможности поставить и выбить зуб значит, бизону, да, ужасному, нещадному медведю. Вот когда мы медведя обстрижем ему локти, да, то есть вообще, когда вилы мы ему занесем под зад, вот тогда могут быть какие-то переговоры. А так у них все хорошо, Москва не обстрелена. Пока Москва не обстрелена, не будут там уничтожаться кремлевские звезды, война будет продолжаться, дорогие друзья. Но у нас теперь флаг там в руки, нас, нас разбомбили камни. Мы теперь можем тоже самое бомбить Красную площадь. Дякуємо владу росу за відповіді на ці важливі питання. Усі його контакти знаходяться в описі під цим відео. До нових зустрічей. Безумовно, Україна переможе.